видео показано как можно сделать автономное отопление в квартире с теплыми полами вот тут показан электрокотел как видим 32 градуса у нас всего лишь температура теплоносителя это гребенка теплосчетчики мы их перекрываем они нам не нужны мы пользуемся сейчас электрокотлом вот дальше будет показано вот мы возвращаемся в квартиру возвращаемся в квартиру. Вот здесь у нас электрокотел. Сейчас работает ТЭН, будет нагревать до 32. Подача и обратка из полипропилена. По наружу из полипропилена. Вот это гребенка теплого пола. Ну, тут еще с проводами не все в порядке. Вот на стадии монтажа. Та же гребенка, выводы на котел, тройнички стоят. 20 труба с поли Тут сразу мы видим разводку по воде канализации. Стоит у нас гиперид, встроенный. Выводы, встроенный смеситель. Вот мы видим результат. Вот такой вот результат. Смеситель клуди. Это второй санузел. Вывод под стиралку. Вывод под умывальник. Там дальше под ванную. Вот опять же видим, как оно все по факту получилось. Дальше тут у нас унитаз. И над унитазом у нас фальш-панель. За ней бойлер стоит. Теплые полы. Вот такая вот разводка теплых полов. Шах у нас по квартире 15 сантиметров. Места, где у нас будет диван, рабочая стенка, холодильник, остров. Мы трубой там трубу не прокладывали. Вот вот таким вот образом лежит у нас подложка утеплитель. Ближе к окну я делал шах. 10, потому что у нас тут такие вот окна от пола. И вот по факту, как оно все получилось. Температура за бортом у нас сейчас минус 1. А в квартире мы сейчас посмотрим, сколько у нас в квартире. В квартире у нас 23 градуса. Снизу мы видим комнатный термостат на управление теплыми полами. Ну, в общем, вот так вот.